допишу маленькую часть, чтобы ролик был не таким коротким. В общем, вот установил я аккумуляторы на верхнюю полку. Короче, подключил сразу солнечные батареи, потому что уже сил нету, 6 часов утра. По идее, уже, блин, вставать скоро. Я еще не ложился. А из-за чего вся загвоздка, все, что... Короче, вот, смотрите, еще прогнулось как. Короче, суть такая. Собрал, только думаю, блин, сейчас буду подключать и обнаружил такую ерунду. Ну тут уже видно. Короче, отсюда начала капать. Кап-кап-кап-кап-кап. И вот там вот э, дощечка у меня впитывает. Ну, еще не лужа стоит, но впитывает. И такая капля, такая, знаете, медленно-медленно, не спеша. То есть, блин, очень долго будет отсюда выходить. Я надеюсь, у других э, банок такого не будет. Короче, ситуация такая. Посмотрел. Вот по звуку можно определить, что пластик. Ну очень тонкий, там у него толщина, грубо говоря, как вот у вот такой крышки. Кстати, вот отсюда я часть пластика взял. Короче, взял паяльник на 40 ватт. Свечу. Короче, по сначала взял по щели углубил ее то есть сделал ее такой треугольничком ну где-нибудь вот так то есть такая щелка стала то есть не до конца дошел, да, а просто сделал как бы пазик чтоб э, щель если мы будем паяльником сверху паять ну возить, возюкать туда-сюда у нас будет очень тонкий слой и потом порвется, если мы сделаем пазик ну, средней глубины и когда мы будем выравнивать поверхность это делается не на горячем паяльнике, паяльник должен быть так скажем, вот он не должен плавить припой, температура его должна быть примерно где-то около 100 чем-то градусов. То есть пока паяльник разогревается, мы канавку прогреваем, после чего канавка прогрета, начинаем гонять по поверхности пластик. То есть пластик этот нормально полируется, все тут такие хорошие остаются борозды, но он не клеится вообще ничем, только термо. Я так понял, что это смесь полиэтилена с чем-то, ну хотя народ пишет полиэтилен, это не полиэтилен, это какой-то пластик такой, ну полиэтилен к нему не пристает. Он пристает, но если его ковырнуть, он отковыривается легко. Чтобы этого не произошло, вот у меня совершенно другой как бы пластик здесь. Я что сделал? Разогрел поверхность, разогнал, загнал в щель. Щель разогрета, соответственно, это все схватилось. То есть с большими передышками там. После чего взял, отрезал кусок пластика, начал также его гонять здесь. И периодически вот такими вот движениями смешивал зеленый пластик с черным. Поэтому вы вот здесь наблюдаете, что зеленый почти не видно. То есть он смешался. Вот видите, яркий какой тут, да? и тут он темненький вот тут даже вроде бы светленький зеленый но на самом деле он темный, он с черным смешался и тем самым я нарастил как бы слой но э, недостаточно у нас покрыть просто вот эту вот щель снаружи и, ну, и внутрь загнать надо ее сделать прочнее, как это делается надо вторую грань тоже укатывать выравнять к этой делать ребро жесткости и после этого когда у нас давление с пластика снимается мы накатываем сверху дополнительно смешиваем пластик то есть надо снять давление с щели а чтобы это сделать надо прогреть эту часть которая влияет на эту щель то есть тут можно было нажать пальцем и она начинала гулять сейчас такого не происходит здесь все сухо что у меня пальцы кислоте блин то тут, тут поблескивает это как раз я гонял аж до сюда пластик вот отсюда вот гонял и вот до сюда где-то вот до сюда гонял то есть выравнивал угол чтоб теплом разогнать пластик но он очень тонкий повредить их блин очень легко я надеюсь ничего здесь не произойдет иначе э, лишусь сразу можно сказать, почти всего. По поводу обычной зарядки, вот сейчас вот пытаюсь прогнать. Короче, закончилось тем, что я зря купил кислоту. Оказалось, пластины хорошо пропитаны кислотой. Ну, как он называется, электролит. Для того, как понятнее такое слово. В общем, пластина пропитана электролитом, добавил просто воды и, в принципе, емкость появилась. Но она недостаточная, надо аккумулятор позаряжать, погонять. И я подключил бошек. Бошек там пыхтит, кряхтит. Ну, пытается зарядить. Там на 0,3 вольта всего поднялось напряжение. С 1,87 до семь до 11 ,9. Короче, сразу подключил солнечные батареи. Благо у меня идет тут э, как бы пара. То есть одну пару кинул на один аккумулятор, другую на другой. Инвертор уже буду завтра цеплять. У инвертора один шнурок короткий, если, конечно, его сюда куда-нибудь прикрепить. Но я не хочу этого делать. Мне здесь его место больше нравится. То есть э, плюс дотягивается. Я специально... А, минус. Минус. Короче, я специально вот с этой стороны сделал они с глубины, чтобы провода вести вниз. То есть одна клемма будет уходить на аккумулятор сюда, вторая через удлинитель будет идти вниз. Соответственно, здесь будет параллелиться плюсы, плюсы, минусы, минусы в дальнейшем. Для начала мне надо их подзарядить и посмотреть, какая будет тут напруга. Они должны немножко прокипеть, чтобы электролит смешался с дистиллированной водой. И после этого уже можно собирать систему и работать. Кстати, хочу сказать, что вот есть сдутость тут на некоторых аккумуляторах. Это не страшно. Это, кстати, исправляется. Подобные сдутости здесь. Это, блин, теперь понятно, почему они происходят вот тут даже видно как бы они должны быть в обрешетке вот эти аккумуляторы почему должны быть в жестком корпусе из-за того что они могут раздуваться а раздуваться они могут только если запросить с них очень большой ток и заряжать их большим током в общем посмотрим как они у меня проживут даже в кадр не вмещаются представьте это один и там еще такой же второй блок вот аккумуляторы 375 ампер часов напоминаю напряжение здесь меньше здесь примерно 2 вольта поэтому блин по идее хорошо бы если бы не был мппт контроллер надеюсь в будущем тоже его поставлю куплю себе какой-нибудь хороший такой крутой мппт который позволяет задать нужный интервал напряжения ну, вот на этом все ну а в ближайшее время посмотрим Будет течь или нет вот С этим аккумулятором Но ну, я надеюсь не будет В дальнейшем это все будет закупориваться Ну и как уже говорил Вентиляция Здесь это все будет прикрываться Просто дощечкой Это специально сделано для того чтобы Можно было подлезть к банкам сюда И что то сделать Те аккумуляторы в принципе Простояние ну, там выше Здесь оно вплотную Здесь если доску положить можно сказать, оно вплотную лежит плотничком. Само то. Тут я думал, вообще стена упадет. У меня она привязана тут к некоторым полкам. И в потолке всего один саморез. Слышу, хрустит. Ну, блин, две положил доски. Вроде бы нормально. Всё тут сухо, то есть эти банки не текут, то есть заодно можно проверять аккумуляторы эти бежать не должны никакого пятна от них не должно быть то есть они должны быть сухенькие при транспортировке их легко повредить поэтому либо на резину их ставить, я не знаю и кантовать их аккуратно нужно то есть по одному гераклам себя здесь ну, сложно ощутить. По два штуки это надорваться только. Вот такая маленькая дапись. Наверное, это будет вторая часть. В общем, такая вот информация. На этом все. Всем удачи. А я пошел спать. Всем пока.